Ну а в Ростове у местных жителей знатно пригорело от того, что новогодние украшения, которые будут установлены и устанавливаются на одной из центральных улиц города, внезапно оказались золотые с синим. Естественно, что повернутый имперским патриотизмом мозг сразу заприметил в этом недоброе. Это же цвета украинского флага. Срочно в атаку. А теперь, люди, посмотрите на это позорище. Ростов-на-Дону, флажки. Да-да-да. Вот так вот у нас борются за наших, поддерживают наших солдат. Да, только не рассказывайте ударенным имперским пыльным мешком, что вообще-то у Ростовской области флаг. Желто-синий-красный. А у спортивного футбольного клуба «Рассельмаш», который сейчас называется просто «Ростов», вообще цвета флага желто-синие. Причем это ж не новость. Эти же украшения, причем в этой же цветовой гамме, стояли и в прошлом году. Но в прошлый раз это не вызывало взрыв имперского патриотизма. Потому что, наверное, не было синдрома головного мозга ушибленного имперского патриота.